Она выздоровела, наверное. Попасть в какие-нибудь неприятности. Вот так. Ребенок-то у меня перевернулся Назад, 2 раза уже. налево, направо, вверх нога. После нашего с вами этого приема я пришла домой, легла, вечером легла спать, Ага. и в этот же вечер обратно в позицию лег. Я Исключительно. утром встала, у меня все упало, опустилось, удобно стало, он больше меня не пинает, хорошо, пошла спать. Опять в этот же день вечером он перевернулся обратно, головой вверх. Бунтует. Сегодня ночью, да. А потом под утро обратно вниз перевернулся. Но это зависит от того, как я лежу. Если я лежу на этом боку, он переворачивается головой вверх. Я ложусь на этот бок, он головой вниз. Why now? Sorry, я об этом объясню. Интересно ему, видать. Он был нормальный до вот этого момента в среду прошлого. А сейчас что-то там Ну, чуть ближе. место. Откуда у него место? Да Так. слушай, Знаете, вот орган берет, отпихнул немножко, место появилось. ой, О, я замазывала чуть, я просто пузо намазывала. Ну что, молодец. Теперь хоть не переживайте, что он в правильной позиции. Нет, так он может опять же перевернуться. Получается. Ну, естественно. Но знаете, чем ближе дате, тем меньше он будет переворачиваться, теоретически. Угу. У вас, правда, сколько осталось? Недельки 3 здесь? 3, да. Да? Ну, давайте проверим. Чуть-чуть. Ага. Она, кстати, копчик болеть научила. Опять? Ага. Ага. Ну, ничего, это он у вас путает немножко. Ну, так я вообще в шоке. Окей. Ну что, поставим немножечко. Давайте. You can speak English, только не по-казахски, потому что по-казахски я не понимаю. По-казахски нет. Что, вот казахский я не знаю. А, ну хорошо. Французский только достаточно, чтобы, как сказать, чтобы попасть в какие-нибудь неприятности. Или подслушать немножко. Ага. Когда это теща с женой разговаривает, тогда мы подслушиваем. Ну, практически все на французском. Давайте я у вас подушечку украду. Так, чуть поближе ко мне, чуть поближе. О, исключительно. Так. О. Отличненько. Теперь на другой бок. Так, как кисти, кстати. Лучше. После раз всегда лучше. Отличненько. Так. Какие-то чудеса сегодня, да? Хорошо видится. У меня сегодня массаж был просто. Исключительно? Первый, да? Ну как первый? Нет. Ну, Да. Так, второй уже назначен, да? В июне. У меня не было ничего. Да, к сожалению, сейчас в массаж попасть это немножко сложновато. Вообще нереально. Особенно если хороший массажист, Да. там вообще ужас. Вы к Джазмин попали или к кому? Не, я к своей ходила. А, ну исключительно. Кстати, надо Джасмин попробовать. Она выздоровела, наверное. Ну, я думаю, уже да. Сколько, месяц прошел? Ну, Уже. Недельки 3, наверное, точно. Недельки 3. Кстати, это впереди болит, нет? Нет. Спереди нет. Вот копчик начал болеть, что прям вообще. Копчик сейчас поправим. Вот так. И еще чуть-чуть. Еще. Вот он. И еще чуть-чуть. Отлично. Так, будьте добры, повернитесь в ту сторону, сейчас как раз поправим. Ага. Ну, поможем. Спасибо. Так. The universal sign for adjust my hands. It's like a cry for help.
Оно мне хуже становится, когда я долго это не делаю. Допустим, я знаю, что в понедельник мне будет очень болеть. Всё. Ну, мы здесь завтра. Ну да, я понимаю. Вы знаете, вы даже сами можете. Оно не только не то, что дергает, просто если потянуть, он поможет. Сейчас я покажу вам через секундочку. Как домашнее упражнение. Давайте. Только чтобы не муж делал, потому что... Не, это муж не надо, это вы должны. Ага. Она вот просто берет, если возьмите любой, скажем, даже палец, смотрите, видите, если оттянуть чуть-чуть, видите, здесь получается как дырка, вы ему видите, как один сустав от другого уходит, то же самое. Просто если потянуть, просто раз, и он потихоньку, чтобы уходил. Если вы тянете вот, раз, он потихоньку уходит. И то же самое, потихоньку. И вот если начали просто сами делать, да, я не то, что дергаю или что-нибудь, я услышали на мне, да, я просто потянул. Как зарядка, как упражнение, оно исключительно. Окей, хорошо. Так что вот сами Я вот думала, раз, как, потихоньку, да, потихоньку. Я обычно один сверху, один снизу взял, и оно прям исключительно работает. Хорошо? Так что вот, пока я вам показал, у меня 3 из 10 пальцев щелкнули. Так что оно работает исключительно.